Куда едете? Верховина. Это Авдеевка. Едет 20 детей со всех четырех, по-моему, школ. Вот 20 сопровождающих. Благодаря благотворительной организации Каритас мы едем отдыхать на западную Украину, ивано франковская область, Верховина. Я еду в Ивано-Франковский, в Карпат. Думаю, что будут соревнования, будут экскурсии разные по историческим местам. Это очень важно, потому что ну, два года войны не проходят даром. Дети живут все время в постоянном напряжении. Такие вещи, ну, то есть надо все равно, как-то уровень напряжения надо снимать. Нужно, то есть пружину нельзя все время затягивать, ее нужно периодически отпускать, иначе она сорвется. А срывы бывают разные. Меня зовут Татьяна Плуталова. Хотим а отправить наших дочек на оздоровление. Дети оздоровятся, оздоровятся, вернее, и они будут слышать во всяком случае этих выстрелов. Будут безопасности. Самое главное. Я думаю, все будет хорошо ни о чем не волнуемся. В лагере мы их обучаем обычным техникам дыхания, релаксации, как можно себе помочь, как разбираться со своими чувствами, как можно контролировать некоторые эмоции. Да, то есть взять под контроль полностью нельзя, но их можно контролировать, можно снижать уровень. То есть мы этому их будем учить. И я думаю, что дети приедут сюда просто ну, немножко, во-первых, расслабятся, во-вторых, отдохнут, они посмотрят на других людей, они увидят, что мир существует мирный. Что не везде война разные есть и хорошие и плохие что хороших людей больше и что детей любят везде одинаково чужих детей не бывает